Короче, старая такая у нее, ну, русская печь вот эта. Но она такая, блядь, надо печника вызвать, нахуй, печку наладить. Короче, вызвала мужика печника, блядь. Че? Ну, короче, блядь, ну, он печку ремонтирует, она сидит, ему душу изливает, она говорит, вот так и так, блядь. Вот, блядь, ну, вот, походу, с мужем разводиться, блядь, буду, нахуй. Он говорит, а что, бьет, нахуй, тебя она? Да нет. Бухает она? Да нет. А что сразу разводиться? Она говорит, храпит, ёб твою мать, спаса нет. Храпит так, что аж, блядь, стекла, нахуй, дребезжат. Возила, говорит, его в Москву, блядь, к академикам, нахуй. Нихуя, говорит, не могут сделать. Но печник говорит, а как он спит у тебя, блядь? Ну, она говорит, ну, вот так вот, на спине. Ну, вот, короче, уснет на спине, нахуй, захрапит, ты, говорит, ноги ему раздвинь. Она такая, и все, ну, и вот раздвинь, и все. Хуя, короче, на следующий день печник приходит печку доделывать. Она ему стол накрыла, поляну, водяру, блядь, проставляется, говорит, ёб твою мать, родной, да ты, блядь, семью, блядь, от развода спас буквально, нахуй. Он говорит, а что такое? Она говорит, ну, а хули, говорит, я ноги, говорит, раздвинула, как ты и говорил, и храп прекратился. И, говорит, академики, блядь, не могли, нахуй, а ты простой печник, ёб твою мать, смог, нахуй. Ну, хули академики там по своему мысли, там и печники как, вот ты ноги ему раздвинула, яйца упали, жопу закрыли, тяги нет, храпа нет, нахуй.